You play with them balls like it's FIFA. Hit or miss, I guess they never miss, huh? You got закончится плохо. Ты одна на миллион, я из миллиона подонков. Мне сложно. Так, это... Подожди. Так, это вторая часть. Ни одной, ни один пока... Блять, короче, видос, как назвать-то? Так, вторая часть покатушка 1, только вдвоем. Покатушка 1, только вдвоем, блядь. Ладно. Так. Ну, вот это я. Привет. Даже на моторе написано, сколько масла в мотор налить. Да. А, я еще и на YouTube попаду. Да? Я тоже, мы в камеру попали. Нет, ты долбоёб. Пошел нахуй. Ебал на мизинец. Не, ну так. Дима, если мусора, в принципе, я знаю, куда. Да. И здесь нету. Погоди нахуй. У меня таких стартер. Как колпана, как будто бы цокают. Запустить? А? Запустить? Кого пропустить? А? Я говорю, запустить? Я запущу сам. Сука. Я просто еду, смотрю на крыло, оно так... Ты сам не знаешь, да, походу? Все, Макс, поздно приехал-то. Да, блядь. Чем ты приехали? Ну, ёбаный рот. Так, все, ребятки, летим обратно. Я не знаю, как, честно говоря, назвать ролик. Но ролик как-то надо назвать. Покатушка.
А как? Нам вот сюда надо. Съебало. Пиздец, нахуй, чуть собаки не сбил, блядь. Я это заснял, нахуй. Его нашли, блядь. Собаки могут выскочить всегда. Могут быть последствия для мотоциклиста и собаки. Я вот поэтому за Димой не гонюсь, чтобы если меня берут колеса, где-то даже перекачивать на камни ставить. Меня сколько меня обходит.
Мама, я влюбился